Доброе утро. У нас сейчас 7:56. Я встала в 6. Муж ушел на работу. Я легла, не могла заснуть. И весь час только в телефоне просидела. Сейчас уже 8. Я думала, может быть, пойти дальше спать. У меня еще полчасика есть. Но я, наверное, спать не буду. Я сейчас оденусь. Жопка чарки моего лица. Да, чарка любит так спать. Вот так вот. Я сейчас оденусь, и мы, наверное, пойдем с ней на утреннюю прогулку. Очень голодная, но нам надо пойти гулять. Прохлада на улице, очень холодно, но мы с ней пойдем топать, просыпаться, и как раз сяду и буду кушать. У нас 8 утра, у нас 5 градусов. 5. Я даже вчера не надела свитер. Очень холодный ветер дует. Очень холодный. У меня аж руки все замерзают. Ничего, нас ничего не останавливает. Не зря я купила эту куртку. И что-то чарке сегодня свитер не нравится. Она что-то не очень довольна. Посмотрите на эту наглую колбасу. Пару раз я ей давала спать по утрам со мной в кровати, когда муж уходил. А теперь она просто взяла сама, напрыгнула на кровать. Я даже не разрешила. Вот почему люди не любят давать собакам где-то спать, где они не хотят. Пару раз дашь, а потом все воспринимает, как будто это в норму. Взяла просто. Я сижу тут за компьютером, поворачиваюсь, смотрю, она лежит у меня на кровати. Такая думаю, что? Я сегодня профи, я сегодня сняла 2 видео на немецкий, 2 видео на русский. Это, кстати, одни и то же видео, только на разных языках. И вот это мой бардак, который я буду убирать, мой бардак, который я буду убирать. Я не знаю, у меня просто хорошее настроение. Не спрашивайте, почему? Это очень редко бывает, но если оно есть, то оно есть. Не знаю почему. Сегодня понедельник, последний рабочий день у мужа в среду, и 4-дневные праздники, и 4-дневные выходные, потому что Thanksgiving. Вы насладились последним кадром? Такая вся красиво накрашенная. Вот сняла видео, сделала пару фоток и сняла макияж, и это я. Привыкайте! Я, короче, ем пиццу, и посмотрите на вот это. Как человек сидит, и на меня смотрит и ждет, и говорит: Вика, дай кусочек, дай кусочек, дай кусочек. И я ем, и она смотрит, как все меньше и меньше и меньше пиццы остается. Ах, такая смешная собака. Ну, посмотрите на эту позу. Ваша собака тоже сидит?
потому что чарка у меня сидит как человек. Сегодня я вспомнила, почему же мы так сильно с мужем хотели дом, почему мы прям так мечтали. Расскажу вам историю. Сегодня ночью наша соседка, чьей спальня рядом с нашей спальней, я уже очень часто про нее плакала, возмущалась, она очень сильно храпит. Но вчера ночью этот храп был, я не знаю, я надеялась, что она реально задохнется и сдохнет. Это просто был нереальный храп. У меня были затычки, я даже через затычки слышала ее храп. Обычно через затычки я ее храп не слышу. Даже через затычки слегка что-то проходило, при том, что мы еще включили вот эту машинку, которую мы специально купили, которая создает вот белый шум. Мы эту машинку включили, я в затычках, и я слышу, как она храпит, и муж тем более слышит, как она храпит. У мужа вообще настроение очень плохое, потому что у него вчера очень сильно заболела спина. У него вчера очень почему-то резко начала спина болеть настолько, что он даже сам не мог с кровати вставать и все дела, и он не мог вообще, абсолютно не мог нагнуться. Мне даже сегодня утром пришлось ему носки надеть и помочь, чтобы он за меня держался, потому что у него, как бы, он идет нормально, но как только касается немножко нагнуться, у него просто очень болит, и он не может. Вот сегодня утром, кстати, он сказал, немножко легче стало, но все еще болит. Так вот, он, видимо, ночью проснулся, он больше спать не мог. Я тоже проснулась почему-то, я тоже спать не могла. И тут, короче, начался этот храп. Мы начали тапки бросаться об стенку, надеяться, что она, может, от этого стука проснется. Но она так громко храпела, она, наверное, ничего не слышала бы. Если даже кто-то в двери стучался бы, она не слышала бы. Мне кажется, даже если здесь были бы пожарные и полицейские, и везде сирена, она не услышала бы. Ну, как бы мужу рано вставать, как бы он тоже хочет выспаться, знаете. Он пошел, короче, на диван спать. Я осталась в зале, в спальне. Очень круто, как бы мы живем в квартире, и как бы, как эти, как называется, ушельники? Нет. Рошельники? Нет. Пришельники? Нет. Отшельники. Как отшельники должны прятаться в нашей квартире. На полном серьезе он пошел спать в зал. Не знаю, сколько времени прошло, я просто знаю, что он ко мне опять заходит. Я уже, видимо, я уже заснула. И он мне говорит: я не могу в зале спать, потому что за этой стеной спальня другой соседки, и она тоже храпела, и этот храп был в зале слышен. То есть мы окружены бабами, китами, которые храпят так громко, что все это через стенки проходит. И это просто была такая жесть. Потом, когда муж ко мне, короче, вернулся, потому что здесь тоже эта баба храпела, другая соседка вроде уже перестала, не так громко храпела, и все-таки мы вместе опять спали в спальне. Но сегодня утром просто настроение было адское, ужасное, плохое. По крайней мере, у меня было настолько плохое настроение, муж был настолько уставший, что просто у него, видимо, не было сил злиться. И тут я реально вспомнила, почему мы так сильно хотели дом. Потому что ты живешь в квартире с такими тонкими стенками, что из всех сторон храпят, и ты нигде, даже, ладно-то днем, я даже ночью мы не можем расслабиться и спать, и набираться сил, потому что повсюду храпят, и весь этот храп из всех сторон проходит в нашу квартиру. Но я думаю, это реально нормально. Сейчас опять найдутся те, которые в прошлом видео, где я тоже про соседку гнала, опять начнут: вы живете в квартире, вы должны это терпеть, это нормально. Нет, это не нормально, когда ты храп слышишь своих соседей. Это насколько должны быть тонкие стенки? Я просто в шоке. И я сегодня очень злая. У меня даже паника теперь ложиться сегодня спать, потому что я боюсь, вдруг мы опять ночью проснемся, и опять будет то же самая хрень. Мы даже нигде... Ладно, раньше мы просто, когда наша соседка сильно храпела, мы просто могли переместиться в зал, потому что никто не храпел. Теперь вот эта соседка начала храпеть, и мы просто нигде не можем спрятаться, чтобы не слышать этот храп. То есть просто никак нельзя отойти в другую комнату и начать спать дальше, потому что из всех сторон этот храп. Я вот подумала, наверное, соседняя стенка такая же тоненькая. Вот. Здесь, короче, ничего. Здесь пустота. Это, наверное, просто тоненькая деревяшка.
И здесь тоненькая деревяшка, и тут тоненькая деревяшка, а между просто пустота. Понятно, почему мы храп так слышим, если вот даже ни изоляции, ничего нету, и тоненькая деревяшка. Короче, что-то в кустах ходит. Я бы сказала, это не кролик, это либо олени, либо койоты. И с тем, что Чарка что-то унюхала и начала гавкать, я думаю, что это койоты. Хотя она на собак не гавкает. Я не знаю, с чего она решила гавкать, но там что-то ходит очень большое. Я слышу прям по шагам, что это не кролики или там какие-то маленькие зверюшки, потому что у них другой звук, а там именно 4 лапы. У чувака только что собака посрала. Вот передо мной идет. И он даже не убрал. Сволочь. Хотя он знает, я за ним иду. Вот ублюдок.